чувак, это же съедобный сытный жук. Трава. Копаешь траву вместо, чтобы схавать жука просто. Ага. Yes. Вкусняшка пошла, отлично. Все? Да. Вытащите, пожалуйста, бокалы из коробок и протрите по чашке. У нас таких винных бокалов. Десерт. Слышим. Что делать будем? Сейчас посмотрим, как съест жука и... Он принес майского жука. Как всех. Вот это вкусняшка, это молоко какое-то, фуфу там нормально. Это Игорь Ёжик, вы майского жука поймал. За обе щеки трещит. Не травку, а жука. А странно, он так вот ищет и что-то находит и ест. А они же улиток едят всех, Улиток, а улиток червей. Саша давала, не хочет. Не хочет? Ну это Саша давала просто. Ничего красивого нет. Вот.